Всем привет, вы на канале мой Пифокс ТВ. Извините за посторонние звуки, это мой братик. Ну, в общем, у меня уже накопилось 5 подписчиков. Я знаю, что для кого-то это мало, для кого-то... Ну, лично для меня это нормально. Слушайте, ребят, это новое для меня видео. Извините, что попадет в кадр мой братик, и извините, что он правда так громко говорит. В общем, я вообще всех вас очень люблю, всех 5 человек, которые мне подписались, которым я нравлюсь. И это не только мои друзья, это другие люди, кому интересен мой канал. Ну, в общем, если интересно, заходите, подписывайтесь, ставьте лайки. Я всех люблю.